Я вот поражаюсь, как в браке женщины умеют филигранно прививать чувство вины. Незаметно. Мы недавно с ней разговаривали про карманные расходы, и она мне в моменте говорит: а зачем ты вообще берешь деньги на карманные расходы? И у меня даже не возникла мысли типа: что ты сказала? Потому что она так выстроила диалог, что я подумал: а действительно. Зачем я беру свои же денежки? Стыдно как. Она еще мне говорит: почему ты во время ссоры на меня орешь?